раза сейчас чисто случайно проездом так получилось, что я у вас и сегодня я играл в очень хорошем месте, мне очень понравилось это место, это детский дом по адресу как напомните, пожалуйста, адрес. Короленко, дом 3. Вот. Я бы хотел в первую очередь об этом месте рассказать. Мне очень тронули задуши дети, которые там... Там дети от 5 до 16 лет. Их 27 человек. В общем... Максимум, что я мог до них сделать, у меня было там 200 с лишним гривен, я купил им сока и взял у них список ну, потребностей. У вас там одна еда в списке, грубо говоря. Там я думал, какие-то концертовские товары будут, думал, проще будет, потому что это в штабе можно взять у нас. В общем, если у кого есть возможность, так как дети, это наше будущее, от детей зависит, будут в будущем воины или нет, от правильного воспитания на данный момент. Поэтому... А дети все просто, из... у них есть родители, они из неблагополучных семей. И на... когда я прощался с ними, у самой маленькой, они подходили и говорили, «Заберите нас домой, пожалуйста, заберите нас домой». И что вам сказать? Я не знаю, я знаю, что у них есть родители, но они просят домой, просятся домой. В общем, этот детский дом, их таких детских домов сотни по Украине. Я не могу приезжать в одно место, хотя мне хочется сюда к этим детям вернуться еще не раз. Делайте что-нибудь для этих детей. Потому что в следующий раз, когда я сюда приеду, я не знаю. Мне еще по фронту, я пока что только в Песках был, и ну, в некоторых местах, мне еще в Луганской области предстоит, ну, немало мест. В общем, а по, -по прошлому разу э, отчет, если как, бы, как такового отчета нет, была сумма собрана здесь. Я даже не помню суммы, очень много городов было, но деньги, которые не были потрачены, ну, когда часть денег была потрачена на дорогу домой, а основная сумма была вложена, сложилось несколько людей, была собрана сумма, на... куплено 10 спальников и тактические перчатки. Я даже не помню сколько, а это все на песке было отправлено. Вот. Э -э, на сегодняшний день... Вот, вы видите коробочку. Это... Ну, у нас просто нету бензина. Нам нужно э, за... на что-то купить дизель для того, чтобы добраться до базы. Все. Ну, я сейчас буду играть. Буду играть, наверное, свои произведения. В принципе, нового. Много не было написано с прошлого раза. Я у вас недавно был. Хотя, не помню, месяц или два назад. Да? В октябре. В не видите, а для меня месяц прошел едва. Просто когда чем-то занят, время пролетает. В общем, от всех нас, от каждого из нас зависит будущее страны. Делайте что-нибудь. У каждого есть свое оружие. Это мой лозунг сегодня. Просто не каждый знает, в чем его сила. Ну вот тут список из этого детского дома. Здесь вот одна еда, реально. И я, я понимаю, что действительно 27 человек это в деле не представьте, сколько свидатель, это растущие дети, растущие организмы. И, как я вот позже узнал, некоторые не первый раз тут находятся. То есть их, они уже возвращались к родителям, а потом, видимо, родители э, так себя показали, что ребенка обратно забрать В общем, будущее зависит от детей в первую очередь, потому что при правильном воспитании и... Не будет возможности ни у кого создать повод и поселить, посеять в головах людей поводы для войны. И войн не будет, если правильно воспитывать детей. А чтобы... И потом не нужно будет вкладывать деньги, жертвуя на армию, на свою, или на медикаменты, или на еду для своей армии. Просто нужно правильно воспитывать детей. И все. Это я так считаю, и это моя точка зрения, я буду поддерживать. должна воспитывать, понимаете? Вот. А не понимает о том, что воспитание дается в семье, а школа дает знания, но не воспитание. Воспитывать родители должны. Я имел в виду и первое, и второе. Начинается с воспитания в семье, с трех лет, до, до, пяти, до семи лет, все, что укладываете у ребенка, возвращается потом. А потом уже школа, и школу тоже надо контролировать. Если вкладывает телевизор, то... Конечно, телевизор это абсолютное зло, я считаю. У меня телевизора нет, я забыл, когда видел последний раз. Ну, смотрел, осознанно. И я рад очень. Я, сейчас, я даже новости в интернете не смотрю и вам не советую. Потому что это убийство времени. Колоссальное. Можно много успеть сделать. Я сейчас... Ну, у меня не хватает 24 часов в сутки. Я часто злюсь, что сплю много сильно. Что вообще есть такая штука, как сон.